Да. Да? да. Давай, сняем шарашка. Да, Все следят. И тишина. Необыкновенная олень. глава. Все слушали? Вперед. А он не читал. читал. Нет, я не читал. А какая разница? Ну, Читаю Сай Иду я как-то, полностью не прощаюсь, с вашими свечками не вещами. И вдруг прямо передо мной говорит, стройный, красивый, с огромными ветвистыми рогами. А у меня, как на зло, ни одной пыли. Олень стоит и преспокойно глядит на меня, словно знает, что у меня в доме Достаточно. Так. так. Я, я, я. Как зовут? Марина. Кира, Кира, Маша, Маша, давай. Да. К счастью, у меня осталось еще несколько лисиц, и я зарядил ружье вместе, вместо пули, межмелыми косточками. Да-да, не смейтесь, обыкновенными межмелыми косточками. Значит, Антон, Раздался, выстрел но олень, только головой помотал. Косточка попала ему в лоб и не причинила никакого вреда. В одно именно мгновение он скрылся в лесной чаще. Достаточно. Максим, ты, ты запутался. Я, ты... Очень живешь, я... Ты... я очень жалею, Я очень жалею, что...

специальных кто... грохнулся на землю. Таким образом, с одного выстрела я сразу получил и жаркой, и вишневый комфорт, потому что дерево было покрыто крупными спелыми вишнями. Должен сознаться, что более вкусно что виш... вишен я не пробовал за всю жизнь. Нет, ну, что, вы поняли о Да. Кто может сказать вообще что-то? Что, да, что... в воно... В один год он увидел оленя, красивую и стройную. Mm. Mm. И mm. У, оленя ну, у оленя не рос... было пули, он стрельнул просто mm. Потом оленя место, потом через год у оленя появились дерево из Как она выросла? Она выросла в оленя она выросла из той косточки, которую он стрелял, да? да? Всем это понятно? Да. Так, теперь открываем рабочий экране на странице 19. 19, 19. первое. Найди в книжке похожие отрывки и сравни. Так, найди в книжке похожие отрывки и сравни. Так, открываем учебник. Книжка открыта. А в тетради, я начинаю со слов, к счастью, у меня осталось еще несколько лишних. Найдите этот отрывок в текст. Я заметил, что все случаи из жизни Гаузена, которые описаны в книге, происходят очень быстро. Да, да. Все заметили? Да. да. А как это проявляется? Потому что мало написано. Да, во-первых, короткие главы еще. Почему все быстро происходит? Мы Потому быстро что там, ну, там недолго затягивается история. Да? Например, рассказываем, например, дружба, она а, Мюнхгаузен, потому что может быть а, Можешь, да. Можешь, а... про себя рассказывает и может быть потому что да, он рассказывает, эта история происходит уже со слов его, а не на самом деле, и, да? да? И он будет охотиться. Охотиться. Ну а почему так быстро все происходит? И еще он какое-то время спустя. Ну да, он рассказывает о том, что спустя сокращает, поэтому быстро. Так, а скажите, подходит ли это наблюдение событий для главы «О чудесном Ну, что быстро происходит событие? Да. А, да. Мы же только что это в тетради записали. Да. Так, а, что там быстро произошло в главе? Что быстро, быстро год прошел. Да, год. Год прошел, а быстро выросло дерево. Да, и год. Ну потому что прошел год. Да. Да. Так, следующее задание только Я. Я. Давай саша, саша. Проверим, подходит ли. Это мы уже сделали. Следующее. В этой главе написаны две строчки о бароне Мюнхгаузене. ответь в тексте, где начинается. Описание второе строительство линии. Работаем с текстом. Молча, вкусно. Самостоятельно. Так, Нашли. Поговорит. С каких слов начинается Каково? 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 Какого? Каково? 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 Какого? Какого? Э, Каково? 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 Какого? Какого? Гриша говорит, что со слов которые все согласны. Да я И Саша говорит, здесь а -а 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 -а. не согласны. Нет. я... Тихо. Ну. Где? Иду. Тебя зовут? Игорь, я сказала, вторая встреча, ребята. Все согласны? прочитать о том, что вот просто начинается с что мы хаузим с оленем, у которого нога растет дерево. Нет, почему? Не Нет, скажите, они могут существовать отдельно? Да, Нет. Могут. Да. Почему не могут? Ну, потому что, Интересно. То есть давай же начнем. Он не придумывал. Чем он, да? он, Ты чего приучил? Так, ну скажите, какие открытия вам удалось сделать из этой головы? А мы уже знаем. Спасибо. Что, делать да, правил, правил, что он делать за? что у нас в хвосту. Что еще? Хитрый. Хитрюга. Хитрый. хитрый с ним всегда происходит что? Филья. Братство. Какое Фитряга. Он никого не ворует. С ним происходит какие-то фантастические случаи, Чудеса. Фитряга. Да? Фитряга. чудеса Фитряга. Да. А еще теперь что мы узнаем? что время? Глава Он да, за да. какие-то полторы секунды, да, какие секунды пролетел год вот. так ну что нет, нет почему за полторы секунды Я тоже что -то... через лет... Я все услышали насчет открытий. Какие открытия? Повторите, пожалуйста. Есть Нет. Из этой главы вы что вынесли с вами? Что события происходят очень быстро, потому что они слушают. А, я так помню, что они Запишем. В этом задании посидим. ooh В голове? В голове она, очень смешно. В голове. В голове. какой голове? В голове. А, я не знаю. В голове. В голове. В, голове. В, голове. В голове. Все поняли. Пишем.

Значит, мы начинаем читать. Давай, ты хочешь начать? Подам предложение. Все внимательно следят. Нет. Я буду спрашивать себя. все. ноги сзади. Все открыли? Все молчали? Все нашли, я первую главу открыли, все. Все? Антон, давай. Однажды Потом у меня, кто знает, меня навозаится. Заяц это было дило без тормагли. Скачет все вперед и вперед, и хоть вынести вдохнуть. Все, вдохну, все стой, стой. Теперь Арам продолжает. Однажды я пришел. Подожди, Арам, ты не следил. Где остановился у нас пом Два дня. Два дня. Два 2... дня. Два дня. Два дня

Ты сдавала его, да? Как он тебя выглядел, скажи? Как Какой белый такой. Сейчас придут, спросим Потому что их здесь нет. Больше ничего с ним. Я неделю назад